А вы знали, что летом 2025 года можно купить самую выгодную квартиру? Большой выбор планировок, видовые квартиры с видом на лес, рядом с центром города, отличная инфраструктура, в 2 шагах школы, детские сады, сетевые магазины, парк. И все это в беспроцентную рассрочку, а платеж от 7 800 в месяц за свою квартиру. Оставляйте плюсик в комментариях, и мы вышлем вам всю информацию про данный ЖК.